Здравствуйте, уважаемые коллеги. Вижу вас, участников. Теперь скажите, пожалуйста, мне, слышно ли меня? Если есть звук, то будьте добры, поставьте плюсик. Спасибо большое. Я вас, уважаемые коллеги, приветствую. Меня зовут Попова Ванда Цветановна. Я являюсь методистом гимназии искусств при главе Республики Коми, старшим преподавателем Сыктывкарского государственного университета имени Петерима Сорокина и специалистом Республиканского консультационного центра. Уважаемые коллеги, в 2018 году, будучи методистом Коми Республиканского института развития образования, вместе с поддержкой коллег, конечно же, не самостоятельно, а именно благодаря поддержке коллег, благодаря Галине Владимировне Китайгородской, которая именно направила меня на написание этой программы. И, в общем-то, я получила статус авторской. Данная программа «Азбука права», она получила статус авторской благодаря тому, что было проанализировано очень много разных программ. Соответственно, определилась я с концепцией программы, представила свою методику по ее реализации, и сегодня она опубликована на сайте Коми Республиканского института развития образования, и она предназначена для педагогов, организующих курсы внеурочной деятельности гражданско-правового просвещения, образовательных организаций Республики Коми. То есть для вас, уважаемые коллеги, вы вполне можете ею воспользоваться, потому что программа разработана на всех ступенях, и вы можете сделать некую свою компиляцию с данной программы на тот уровень образования, который вам необходим, и, соответственно, ссылаясь на автора, можете использовать ее в процессе своей работы. Сегодня правовое воспитание, оно стало во главе угла, потому что сегодня очень много существует разных проблемных ситуаций, связанных именно не только с поведением подрастающего поколения, но и, конечно же, с правовой грамотностью, да, насколько наши молодые люди, будущие граждане нашей России, насколько они знают, да, что такое закон, законопорядок, что такое законопослушный гражданин и, соответственно, что такое терроризм и все негативные явления вот в современной действительности. Сейчас мне бы хотелось перейти к слайду. Вот обращаю ваше внимание, что... Так, извините, тут вот получилось как-то так, что переключилась я сразу на последний слайд. Сейчас, минуточку. Вот. Обращаю ваше внимание, что данная программа правового просвещения обучающихся, она имеет духовно-нравственную направленность. Соответственно, мы вот сегодня представляем вам тех рецензентов, которые обращали внимание на недостатки, соответственно, включались в корректировку программы, и, в общем-то, вот получилось благодаря рецензентам вот уже тот продукт, который имеется для вашего внимания. Вы видите, что здесь достаточно уважаемые люди нашей республики. И сегодня
в основе, да, то есть вот нам предлагается в законе социокультурные, духовно-нравственные ценности и, соответственно, принятые в российском обществе правила и нормы поведения в интересах человека, семьи, общества и государства. И здесь вот есть очень существенная поправка в данную статью закона и в данное определение, что не только в интересах семьи, общества и государства, но формирование чувства патриотизма. Сегодня очень многое распространенное явление, как псевдопатриотизм. Очень часто сегодня различные люди, группировки объединяются под эгидой патриотических идей и уводят молодежь в сторону. А здесь вот есть проявление терроризма, даже некоторые проявления фашизма, я бы даже сказала. Экстремизм такой вот характерен для современных неопатриотов, которые существуют как отдельные группировки, течения, вовлекающие молодежь в различные экстремальные ситуации, провоцирующие на антизаконные действия и разрушающие наши современные реалии, именно связанные с державностью. То есть очень важно, что такое державность. Исторически так складывалось, что державность, она формировалась именно в нашем Отечестве на протяжении веков. И есть такая вертикаль власти, которая помогала координировать деятельность всех субъектов, занимающихся воспитанием. И, в принципе, институт воспитания на Руси, в России, да и в советское время он был отработан, четко был выстроена система, и мы знали, какие идеалы, какие ценности у нас существуют. Сегодня мы должны рассмотреть именно понятие патриотизма в контексте историческом, в контексте том, который заложен нашими предками, за что воевали наши предки, за что они, значит, славились как герои Отечества. И благодаря этой героической теме мы сегодня можем тоже правовое воспитание, соответственно, выстраивать. Что же такое гражданственность? Гражданственность – это, конечно, трудовая деятельность, очень активная трудовая гражданская позиция, что человек должен трудиться, не покладая рук, на пользу обществу, на пользу семьи, на пользу самого себя, как гражданина своего Отечества, соответственно. Вот это вот очень важная такая вот ответственность в отношении трудовой деятельности. Здесь говорится об уважении к памяти защитников Отечества, к подвигам героев, о том, о чем я говорила. Как раз закон, правопорядок, человек труда, старшее поколение, бережное отношение к культурному наследию, традициям многонационального народа Российской Федерации. Ну и, конечно, сегодня еще и закон нам говорит о том, что именно ответственность проявляться должна со школьной скамьи по отношению к защите окружающей среды, бережное отношение к природе. Вот такое вот глубокое, емкое определение нам сегодня представлено, и все, что в нем заложено, по сути дела, отражено в нашей программе. Я вам сейчас, конечно же, хотелось бы мне, может быть, поподробнее сказать, но буду говорить очень кратко. Вот на тех слайдах, которые я демонстрирую, вы понимаете, да, вот мою собственную позицию, что знание законов – это еще не повод и не всегда является мерой ответственности к соблюдению законопорядка и законопослушания. Важна нравственная составляющая. И еще вот со времен Аристотеля уже тогда говорилось о том, что, в общем-то, их закону-то никакой пользы не принесут, если граждане не будут понимать вот этот вот, для чего мы живем, кто мы такие, для каких целей мы пришли в этот мир и какова наша миссия. То есть вот это, наверное, очень важно. В концепции программы прописаны ценностные установки. Повторяться не буду, здесь вы все видите. Поэтому понятия, которые отражены, я точно так же здесь вам вот представляю на данных слайдах. Ну и мы сегодня говорим о том, что наша законодательная база, она может быть недостаточно совершенна, и многие законы очень часто разными людьми трактуются по-разному. То есть трактовки закона очень часто бывают какими-то противоречивыми.
Поэтому вот наш низкий уровень гражданского, может быть, сознания очень часто влечет за собой отсутствие понимания меры ответственности, да, за свое поведение. Вот это очень, такой вот очень важный постулат программы. И для того, чтобы понимать детям, опять же, что такое нравственный и безнравственный поступок, для этого необходимы тексты, необходимы, может быть, какие-то отрывки из фильмов, которые с детьми можно обсуждать. И я вот сейчас приведу вам текст, который расположен в учебнике для 5 класса по основам духовно-нравственной культуры народов России. Потому что данный предмет, он как раз является связующим звеном, да, для того, чтобы человек воспринимал мир во всем его многообразии и с духовно-нравственных позиций совершенствовал свои знания в той или иной области. И я вот предлагаю вам сейчас вот послушать текст из этого учебника. У писателя Распутина есть рассказ «Уроки французского». Наверное, многие из вас знакомились и с фильмом, также с таким же названием. Герой этого фильма – 11-летний мальчик, которому в послевоенное голодное время пришлось одному жить и учиться в городе. Чтобы покупать себе еду, он стал добывать деньги, играя в азартную игру «Чику». Эта игра была запрещена в школе. Однажды учительница Лидия Михайловна узнала, что он играет в «Чику», но делает это, чтобы купить еду. Она хотела накормить мальчика, но он отказался. Тогда Лидия Михайловна вспомнила свою детскую игру на деньги. Ей удалось сделать вид, что игра ей самой интересна. Мальчик выигрывал у нее, и у него появлялись деньги на молоко. Но однажды во время игры в дом пришел директор школы. Что здесь происходит? «Объясните, пожалуйста». «Играем в пристенок», спокойно ответила Лидия Михайловна. «Вы играете с детьми на деньги?» Василий Андреевич ткнул меня пальцем, и я со страху пополз на перегородку. «Играете с учеником?» Через 3 дня Лидия Михайловна уехала. Накануне она встретила меня после школы и проводила по дому. «Поеду к себе на Кубань», сказала она, прощаясь. «А ты учись спокойно, никто тебя за этот дурацкий случай не тронет. Тут виновата я». И больше ее я никогда не видел. А среди зимы, уже после январских каникул, мне пришла на школу посылка. Аккуратными плотными рядами в ней лежали трубочки макарон, а внизу в толстой ватной обертке я нашел 3 красных яблока. Раньше я видел яблоки только на картинках, но догадался, что это они. И вот вы сейчас понимаете, да, суть этой моральной дилеммы. С одной стороны, нарушение, ну, может быть, сказать, в какой-то мере трудового законодательства даже, да, то есть здесь учитель играет на деньги со своим подопечным. Но мы видим, сколько здесь нравственных каких-то вот дилемм, с которыми можно обсуждать с учащимися, чтобы они почувствовали, да, что на самом деле иногда не кажущиеся неправильные поступки, а какова же мотивация. И вот этот вот образ учителя, такого вот вроде бы добропорядочного, да, милующего, скромного, любящего, и в то же время вот здесь идет нарушение, казалось бы. И у нас очень часто в жизни складывается такая ситуация, когда мы не знаем, как правильно относиться к той или иной, к тому или иному поступку. Иногда оцениваем именно с точки зрения не моральных каких-то критериев, а вот очень, может быть, абстрактных, какими-то абстрактными критериями. А для нас все-таки мерилом, да, любого события, любого действия должно быть именно духовно-нравственный аспект происходящего. И я бы, наверное, сегодня очень много разных примеров привела. Почему мне очень помогает этот учебник «Основы духовно-нравственной культуры народов России»? Потому что он связан с глубинными процессами и с тем, чтобы этот практический материал не просто был как-то вот представлен сухо, а именно сугубо познавательно, полезно. И главное, чтобы был материал осмыслен. Правовое воспитание – это система мер, направленных на формирование правовых идей, норм, принципов. Конечно, я много
опиралась на документы, которые сегодня нам представлены, которыми мы можем пользоваться в своих программах, разрабатывая их. В данном случае для нас очень важный документ, который утвержден президентом в 2011 году. И, в общем-то, основные идеи программы, конечно, мы в первую очередь как заказ некий, да, государства, мы вот пользовались данным документом и, соответственно, формировали цель данной программы. Вот здесь вы видите ее на этом слайде. И задачи. Задачи, они структурированы по уровням общего образования, от простого к сложному. То есть принцип центричности. Мы обязательно повторяем темы предыдущие, но каждый раз данные темы представлены в более усложненном варианте. И вот вы сейчас можете посмотреть, что программа носит интегративный характер, и мы здесь говорим не только о законе и правопорядке, но и говорим о правосознании, да, о конфликтных ситуациях, о конкретных ситуациях в жизни школьников, о семейных ситуациях, да, то есть есть очень часто конфликты в семье, как их правильно разрешать. Я как специалист Республиканского консультационного центра провожу вебинары каждый месяц. Практически каждый месяц, кто отслеживает, да, вот, деятельность Республиканского консультационного центра, вы имеете такую возможность тоже участвовать в этих бесплатных вебинарах, где я говорю, рассказываю, каким образом способствовать укреплению института семьи, какую информацию важно донести до старшеклассников, как будущих семьянинов, да, которые все равно должны ориентироваться на вступление в брак и на воспитание детей, достойное поколение должно быть. И мы, конечно, так, вот, уважаемые коллеги, так, вижу, да, что дополнительно еще присоединяются к нам коллеги. И вот хотелось бы остановиться еще на том, что правовое воспитание непосредственно связано с патриотическим. И здесь вы видите, да, здесь не только вопросы поведенческие, но они еще и носят такой исторический характер, то мы изучаем героическое прошлое нашего народа. То есть здесь у нас такие памятные даты, дни воинской славы, имена героев, защитников Отечества. И, в общем-то, все это включено в работу по программе в рамках нескольких тематических блоков. Кто знакомился с программой, то вы, наверное, все видели, что в программе расписано все практические занятия. Практически вот можно пользоваться ею как практическим руководством к действию. Вот темы проектов здесь обозначены. Гражданин, я гражданин, мой родной край, я окружающая среда, как культура, семья, закон. В общем-то, вот такие тематические блоки. Что же является итогом по реализации данной программы? Мы разрабатываем правовое портфолио. Вот здесь как раз через эти формы можно определиться с тем, как можно обучать детей на практических занятиях, выполнять те или иные виды деятельности. То есть если это проекты, то, конечно же, мы учимся подписывать результаты. Мы учимся работать с различными источниками информации. Дальше мы можем брать интервью у родителей, рисовать схемы, таблицы, дополнительные материалы, которые помогут нам освоить материал и пользоваться им в процессе дальнейшей своей деятельности, например, при поступлении в вуз. Потому что данная программа, она еще очень сильно связана с изучением не только литературы, языка, но и связана с вопросами обществознания, да, то есть если вот это вот говорить, с какими предметами она интегрирована. Соответственно, мы можем делать словарики, связанные с терминологией. Понятия, которые усваиваются ненавязчиво, рассматриваются как определения, составляются свои определения. У кого они получаются более интересными, более емкими,
можно их брать за основу, то есть некая такая вот соревновательность может присутствовать. Также могут быть дискуссионные клубы, площадки. И в течение вот нескольких лет обучения можно эту работу продолжать не только учителям-предметникам, но и классным руководителям, потому что здесь мы отталкиваемся от основного закона Конституции Российской Федерации. Здесь, конечно же, мы говорим и о законе Республики Коми. Дальше мы говорим о России как нашей родине, о человеке, да, как о труженике прежде всего в своей стране. Дальше мы переходим по принципу центричности к более, может быть, сложным темам для понимания, усвоения, и уже непосредственно правовое самосознание и гражданское самоопределение. Ну и останавливаемся непосредственно на правах и обязанностях. Потому что чаще всего о правах дети уже много чего знают, знакомы, а вот с обязанностями вот вопрос посложнее, да, и как понять на самом деле обучающемуся, что у него есть обязательства в каждом коллективе, в котором бы он не присутствовал, да, будь то кружок, будь то неурочное занятие, будь то классный коллектив, будь то там уже в дальнейшем студенческая аудитория, везде у нас есть определенные нормы, правила, обязанности, так же, как и в среде подростковой и в семье. И здесь мы будем уже со старшеклассниками останавливаться на вопросах безопасности пользования интернетом. Здесь мы будем говорить о том, что такое финансовая грамотность. У нас очень много аспектов нашей жизни, чтобы человеку современному владеть информацией, что такое дело, да, собственное дело, как его организовать, какие знания для этого умения необходимы. Ну, и, в общем-то, мы все говорим именно о жизни, но в проектной деятельности ученик сам добывает информацию и сам ее пытается осмыслить через практикоориентированные занятия. Предлагаем в историческом аспекте посмотреть на Россию в дореволюционный период. Ее называли Святая Русь. Святая Русь – это тысячелетний идеал. Это, по сути дела, можно ли назвать сегодня Россию святой? Здесь опять может быть стать вопрос для обсуждения. Далее мы можем говорить о том, какие же результаты должна обеспечить реализация данной программы. И, в общем-то, здесь мы говорим о личностных результатах в первую очередь, которые соответствуют федеральным государственным образовательным стандартам. Личностные результаты, это, конечно же, они у нас прописаны в федеральном государственном образовательном стандарте общей школы, да, а в студенческой среде там уже компетентностный подход, там уже несколько иная результаты деятельности, но, в принципе, можно пользоваться и компетентностный подход представить в своих программах, воспитательных программах в системе СПО, опираясь на те установки в личностных результатах, которые есть в общей школе. Потому что и закон, да, трактует воспитание, и стратегия развития воспитания в современной системе образования, и программа патриотического воспитания. Все эти документы, они строго, вернее, они присущи, да, на всех ступенях образования, ими можно пользоваться и выстраивать образовательный и воспитательный процесс как в школе, так же в техникуме и также и в вузе. Ну и мы можем здесь говорить, какие же у нас сегодня герои Отечества современности, да, здесь очень важен этот аспект, воины-интернационалисты, которые защищали интересы нашего государства и иногда жертвуя своей жизнью. Здесь можно сказать о различных родах защитников Отечества, которые военнослужащие, как они охраняют наши границы. То есть здесь можно представить образ защитника Отечества, воина,
солдата. И здесь тоже очень важны такие моменты, как ради чего, да? Вот ради чего нужно служить в армии. Это не только гарантия того, что какие-то льготы будут в обществе, но это прежде всего, без этого ни одно общество вообще не могло жить, потому что всегда гражданский долг – это стоять на страже не только границ, да, но и на страже отечественных ценностей. То есть Россия – это единая страна, у которой границы должны быть неприкосновенны. И президент, как гарант стабильности, это очень важное такое вот мнение, которое должно рассматриваться в рамках данных занятий. Потому что когда идет дискуссия по поводу государства, что очень часто нас, может быть, не совсем до конца устраивает, да, как вот оно функционирует. Есть, конечно же, и проблемы на государственном уровне, но все-таки мы детей должны учить правопорядку именно с точки зрения, что от каждого из нас зависит, не от кого-то, а от нашей уверенности за то, что каждый человек несет ответственность за мир, закон и порядок. Поэтому гражданский долг, он в основе данной ключевой идеи. Ну и также вот то, что я уже перечислила, я еще раз останавливаться не буду на тех темах, о которых я уже говорила. Вот вы видите, что очень часто дети, наверное, забывают, что это понятие совесть, а что совесть – это регулятор нравственных отношений между людьми. Здесь также могут быть поэтические произведения, которые дети, может быть, не изучали в школе, можно к ним обращаться. Здесь очень много пословиц, поговорок, которые могут быть использованы. Дальше могут быть дискуссии, строиться на основе неких тезисов, которые дети потом анализируют и свою точку зрения высказывают. То есть, конечно, это должны быть все активные формы. Много разных тем и много, может быть, в УМК уже представлено разных цитат. Да? Родина – это очень много. Родина подобна огромному дереву, на котором не сосчитать листьев, но всякое дерево имеет корни. Без корней его повалил бы даже не сильный ветер. Корни питают дерево и связывают его с землей. Корни – это то, чем мы жили вчера, год назад, 100 тысяч лет назад. Это наша история, это наши деды, пращуры, это их дела, молчаливо живущие рядом с нами в разных наличниках и диковинных храмах, в удивительных песнях и сказаниях. Это славные имена полководцев, поэтов и борцов за правое дело. Человеку надо знать свои корни, тогда и воздух, которым он дышит, будет целебен и вкусен, и земля, которая его взрастила, будет дороже. Вот мы, конечно же, в нашей методической копилке должно быть очень много различных текстов, которые сегодня мы можем представить для дискуссионного клуба. И в рамках дискуссионного клуба мы можем те или иные тексты использовать для проработки и анализа. Ну и, конечно же, я вас, уважаемые коллеги, призываю, вот, конечно, в себе сначала найти вот эту идею глубинного вот этого чувства любви к родине, потому что наша Русь, наша Россия-матушка, она взрастила не одно поколение, у нее есть прекрасное, славное боевое прошлое, это великий потенциал, только у нас такое наследие, на котором мы можем воспитывать детей. Нам самое главное в это самим очень верить и понимать. Вот эту любовь мы можем, конечно же, передать благодаря тому, что мы используем различные методики. У нас есть, конечно же, огромный методический арсенал у каждого педагога, я в этом уверена, что каждый педагог, зная, что он пришел в профессию не случайным образом, конечно же, он любит детей, а любовь к детям, она начинается с любви к Родине. Потому что ради чего мы творим, ради чего мы живем, для нас, конечно же, наши святыни – это самое главное в жизни.
Патриотизм является важным ресурсом консолидации общества, выступает в качестве важного внутреннего мобилизующего ресурса развития общества, активной гражданской позиции, цементирующая основа существования и развития нации и государства. Поэтому наши малолетние преступники, которые, может быть, и знают, что закон для всех одинаков, но тем не менее они еще до конца не осознают, что существуют уже статьи и суды, и несмотря на то, что лет им еще немного, но ответственность велика. И вот сейчас мы знаем, что очень много существует таких вот краж в подростковой среде, угоны автомобилей, прогулки в вечернее время после 10 часов, нарушаются правила пользования интернетом. И очень часто многие люди просто даже не знают, что безопасный интернет – это залог будущего, стабильного, уверенного будущего молодых людей, граждан России. Я сегодня принесла вам показать презентацию, которая разработана учебным центром Управления противопожарной службы и гражданской защиты. Это, будучи еще, я когда работала в институте, я была председателем Республиканского методического объединения классных руководителей, и приглашала Пименову Марину Степановну, старшего методиста данной службы, и она на своей презентации показала, вот, каким образом же все-таки не стать жертвой на полях интернета и не стать правонарушителем уже в школьной среде. Здесь вот есть такие понятия, как вредоносные программы, преступники в интернете, интернет-мошенничество, хищение данных с кредитной карты, азартные игры, онлайн-пиратство, интернет-хулиганство, недостоверная информация, материалы нежелательного содержания. И чем же могут обернуться репосты, лайки в соцсетях? Вот, наверное, это тоже очень важный аспект. Также именно идея терроризма, идеология экстремизма, она сегодня точно так же пропагандируется на полях интернета, и дети становятся заложниками, попадают в ловушку, опираясь на вот федеральные законы. Опять же, мы должны детям дать эту информацию, чтобы они ей владели. Что же такое идеология экстремизма и терроризма? Что такие экстремистские материалы? Где нельзя ставить лайки? В какие группы нельзя входить? Что такое текстовые фото-видеоматериалы? В чем они представляют опасность для человека? Также возбуждение ненависти либо вражды, а равно унижение человеческого достоинства. То есть вот такие комментарии в интернете тоже часто очень ошибочно детьми поддерживаются, и очень часто материалы, имеющие экстремистское содержание, они точно так же уголовно наказуемы. И, наверное, вот еще очень часто подростками, в силу того, что они заблуждаются, используют очень часто запрещенную символику. Выкладывают такие фотографии с изображениями такими, которые вот в Черемушском районном суде города Москвы в декабре 2010 года признаны были экстремистскими и включали в федеральный список материалов. Городской суд привлек правонарушителя и к ответственности в виде штрафа в размере 1000 рублей. Но тут даже дело в том, что дети, конечно, понимают, что такой штраф, он может быть и не настолько колоссален в размерах, да, вот сумм, которые другими могут быть штрафы, но тем не менее ролики, да, любой репост. И если человек является распространителем этой информации, то в будущем, когда ребенок уже приходит к работодателю, будучи уже молодым человеком, то по его вот как раз прошлому, где он участвовал в соцсетях, какие страницы, какую информацию он распространял, это уже фактически визитная карточка, это резюме. И здесь обязательно нужно донести до детей
что же такое экстремизм и терроризм, особенно в связи с последними событиями, да, когда человек может возомнить себя Богом и начать стрелять людей абсолютно невинных, просто потому что он считает, что он может вершить судьбы людей. Как происходит вербовка, да, как происходит манипуляция сознанием, каковы основные признаки, да, вот, идеологии, идеологов, какие игры бывают сегодня, которые вовлекают молодежь, да, вот что-то, вот эти вот, опять же, мы видим сегодня очень часто несанкционированные действия. Молодых людей привлекают к этим несанкционированным действиям. И вот эта презентация, я думаю, что вы ее сможете найти, она у нас на сайте, значит, путь к ней, это на сайте института, это РМО классных руководителей, портал «Открытое образовательное пространство», и там есть методическая копилка, и эта презентация там находится. То есть наш профиль, да, наши фотографии. Прежде чем мы что-то публикуем, мы обязательно должны несколько раз подумать. И вот если вам нужна контактная информация, вы можете привлечь специалиста Пименову Марину Степановну, которая оставила здесь свой контактный телефон для беседы. Также можете пригласить ее на родительское собрание в работе с родителями. Я считаю, что этот специалист действительно на примерах различных статей Уголовного кодекса может объяснить подрастающему поколению, тем более, что она именно специализируется, да, вот на таких вот материалах. Если у вас есть какая-то необходимость, конечно же, вы можете выйти на Центр развития общего образования, социализации личностей. У нас заведующая центром Исаева Наталья Николаевна. Через нее вы можете также сделать некие заявки на то, чтобы пришли к вам в школу. Каким образом привлечь специалистов? Конечно же, институт владеет этой информацией, то есть знает, кому позвонить, кого пригласить. Вы можете делать заявки, если вам такая помощь необходима. И приглашаем, конечно же, вас к сотрудничеству. Если вам будет возможность познакомиться с программой «Азбука права», вы, значит, можете выйти на ресурсы на сайте КРИРО. Есть такая вкладка «Ресурсы». Затем вы ходите на электронные ресурсы. Я вам сейчас просто путь указываю. Электронные ресурсы. И там есть программа «Азбука права». А также недавно опубликован сборник материалов против терроризма. И данный сборник материалов тоже в открытом доступе. Там готовые конспекты для классных руководителей, для тех организаторов, которые занимаются правовым воспитанием. Также это, наверное, соцпедагоги, также учителя-предметники. Каждый специалист, если он нуждается в этой информации, эта информация в открытом доступе находится на сайте КРИРО. Ну вот, сегодня я очень, конечно, кратко. Практический опыт применения в данном случае, я хочу сказать, что мне не до конца еще известно, насколько вот с 2018 года статистика, пока еще я специально не занималась этой проблемой, да, сколько школ взяли на вооружение и именно модернизировали эту программу, может быть, под себя, взяв те или иные аспекты. И, возможно, этот опыт имеется, но он мне неизвестен, поэтому мы приглашаем к сотрудничеству. Все, кто пользуется этой программой, пожалуйста, заявляйте о себе, говорите о результатах. Мы также можем пригласить вас на вебинары. Также приглашаю вас на свои вебинары по работе с родителями, информация для родителей, которую, в общем-то, мы каждый месяц в свободном доступе, она тоже. Ну и хотелось бы, конечно, пожелать вам
успехов в написании и разработке ваших собственных программ, программ неурочной деятельности. И наша сегодня профессиональная позиция, она зависит прежде всего от наших нравственных убеждений. Поэтому приглашаю вас к обсуждению данной темы. Коми Республиканский институт развития образования – это та площадка, благодаря которой мы с вами можем обсуждать, встречаться, анализировать, публиковать. И я надеюсь, что сегодняшнее наше мероприятие, оно оставило у вас не только множество вопросов, но и некоторые ответы на ваши вопросы. Благодарю вас за внимание, уважаемые коллеги. Если вы в чате что-то мне напишите, я сейчас постараюсь еще ответить. Если вопросов не будет, то тогда я с вами прощаюсь. Всего вам доброго.